Здравствуйте, ребята! Тема нашего урока, ребята, волейбол, стойка и перемещение игрока. Цель урока – понимать правила соревновательной деятельности и правила судейства. Техника перемещения. Прежде чем осуществить тот или иной технический прием, волейболист перемещается по площадке. Основной цель таких перемещений – выбор места для выполнения технических приемов. Техника перемещения включает стартовые стойки и различные способы перемещения. Стартовые стойки. Их задачи – приобретенные максимальной готовности к перемещению. Это возможно в том случае, если игрок принимает неустойчивое положение, при котором ему легко начать движение. Для принятия оптимальной стойки необходима относительно небольшая площадь опоры и незначительное сгибание ног в коленах. Она позволяет в начале движения выполнить толчок ногой от опоры, быстро ввести ОЦТ тела за границу опоры и быстро, без больших усилий, начать перемещение в любую сторону. Выделяются три типа стартовых стоек. Неустойчивая стойка. Обе ноги расположены на одном уровне, аналогично основной стойке. Игрок стоит либо на носках, либо на полной ступне. Однако в последнем случае вес тела приходится на переднюю треть стопы обеих ног. Ноги согнуты в коленах, руки согнуты в локтях и вынесены вперед. Приняв определенную стойку, игрок может либо стоять неподвижно на месте, переступая с ноги на ногу, или подскакивая на обеих ногах. Это активизирует деятельность мышечного аппарата ног и помогает быстро начать перемещение. Такие стойки называют соответственно статическими и динамическими. Особенности стартовых стоек следующие. Во всех случаях начало движения в любую сторону из положения стартовой стойки осуществляется быстрее и точнее, чем из обычного положения. Начало движения из положения динамических стоек осуществляется быстрее, чем из положения статических стоек. Независимо от типа стоек, скорость движения в сторону определяется по рангу вперед, влево, вправо, назад. Наиболее оптимальной является основная стойка, статическая и динамическая. В различных игровых ситуациях при выполнении различных технических приемов могут использоваться все типы стартовых стоек. Перемещение. Перемещение по площадке осуществляется ходьбой, бегом, скачком. Ходьба. Игрок перемещается пригибным шагом, в отличие от обычных шага. Здесь ногу выносят вперед, слегка согнутой в колене. Это позволяет избежать вертикальной колебаний ОЦТ тела и быстро принимать исходное положение для выполнения технических приемов. Кроме обычного шага можно применять приставной и скрестные шаги. Бег характеризуется стартовыми ускорениями, незначительными расстояниями при перемещении, резкими изменениями направления и остановками. Осуществляется его тем же пригибным шагом, позволяющим сохранить высокую скорость движения на малом расстоянии передвижения. Последний беговой шаг по длине должен быть наибольший и заканчивается стопорящим движением вынесенной вперед ноги, аналогичным напрыгивающим шагу при нападающем ударе. Это позволяет быстро делать остановки после перемещения или резко менять его направление. Скачок – это широкий шаг с безопорной фазой. Как правило, скачок сочетается с шагом или бегом. Перемещение может заканчиваться скачком, позволяющим быстрее завершить его. Стойка и перемещение. Стойка волейболиста. Поза, готовность и перемещение и выходы в исходное положение для выполнения технического приема. Техника выполнения. Ноги расслаблены на ширине плеч и согнуты в коленах. Одна нога может быть немного впереди другой. Ступни расположены параллельно. Туловище наклонено вперед. Чем ниже стойка, тем больше наклон туловища. Руки согнуты в локтях, кисти на уровне пояса. Перемещение – это действие игрока при выборе места на площадке, в зависимости от характера технического приема и игровой ситуации в волейболе.
используют различные способы перемещения. Приставной шаг, двойной шаг, бег, рывок к мячу, прыжки. Вопросы. Правильность перемещения по площадке. Основные стойки в волейболе.